Вітаю вас, це програма наголос. Майже тиждень тому в українських торгівельних мережах почався аншлаг. Люди змітали з полис супермаркетів харчові товари як тривалого, так і не дуже терміну зберігання. З одного боку, це зрозуміло. Українці панікують в очікуванні росту курсу в обмінниках. З іншого це яскрава ілюстрація недовіри до влади та її заяв про те, що відбувалося, умовно кажучи, за кулісами торгівельного ажіотажу і до чого ще готуватися пересічним громадянам у найближчі 20 хвилин під розмову цій студії. Гість програми Олексій Дорошенко, голова Української асоціації постачальників торговельних мереж. Вітаю вас! День. Ну і почнемо спочатку. Да, за вашими спостереженнями ажіотаж вже спав. Да, на самом деле ажиотаж наблюдался в течение нескольких дней по всей Украине, но уже два дня назад э, то, что люди могли купить, они купили, так. новый товар был поставлен на полке, поэтому ажиотаж постепенно начал спадать. Это имеется на увазе не только Киев, а и регионы? Да, это... Где, где э, ну, так, за, вашим вашими спостережениями была ситуация? Одинаковая ситуация наблюдалась почти во всех регионах Украины, абсолютно везде, э, скажем так, если вы помните, год назад была приблизительно такая же ситуация, когда за э, буквально один день раскупили двух месяцев Запас товаров, да. то есть, скажем так, товаров длительного охраны. Вот то же самое наблюдалось сейчас, когда буквально но ну, этот ажиотаж длился три дня по всей Украине и выкупили все, что можно было. Кто в плюсе, кто в минусе? Как на вашу думку, и чи взагалі кто есть в плюсе? К сожалению, все в минусе, потому что люди покупали товара много про запас, естественно, с, скажем так, на последние деньги. Торговые сети от этого не выиграли, потому что... Почему? Потому что торговые сети зарабатывают всегда на постоянно бесперебойных продажах. Когда да. у них есть одномоментные продажи, их это не радует. Они наоборот и как раз вводили ограничения по продажам товара для того, чтобы тянуть процесс продаж. Поставщики тоже не оказались в плюсе, потому что поставщикам тоже выгодно, скажем так, нормальный, планомерный рост. То, ну, то есть я, схема, яка ведлаштовалась руками. Да, то абсолютно. И вот она была за три дня она была, была разрушена полностью. Так. Поэтому мы наблюдали очень большой жатаж. Потом мы видели пустые полки, скажем так, на некоторых, в некоторых отделах крупнейших супермаркетов. Но они постепенно стали заполняться аналогичной продукция А, Насколько распространена такая практика вкладания грошей в что это только украинский ноу-хау. Чи взагалі в свете воно есть. На самом деле, Украина здесь не исключение. Поведение потребителей и покупателей абсолютно одинаково. Если ты имеешь деньги, большие деньги, ты можешь их вложить там, в недвижимость, во что-то еще. Если ты имеешь только свою заработную плату или свою пенсию, во что ты можешь вложить? То, что ты завтра будешь покупать. Если оно будет завтра стоить дороже, угу. то, соответственно, я покупаю то, что я могу сегодня. И я, я вынужден констатировать, что те люди, кто купили буквально в первых второй день а, товары длительного хранения они выиграли потому что на самом деле тот товар который а, появился на полках магазинов и который появится так называемые социальные товары они будут дорожать а далее цена чи будет она а, зростати ну вот после этого же отажу? так а, за вашим прогнозом Читали зараз, идти, и ты и докуповывают и докуповывают. И о скольких писля завтра, возможно, там... нет. На самом деле не будет такого очень быстрого роста цен. Для этого нет абсолютно никаких предпосылок. Но при этом все, мы должны понимать, что рост цен будет постепенно в течение всего года и продуктовая инфляция, то есть цены на обычные продукты питания, которые мы привыкли, которые необходимы, они не составят по моим оценкам несколько десятков процентов за этот год. Несколько десятков процентов, то есть 30-40 ну, процентов. Это ну, не очень много. Ну, это достаточно но сильно, це, на самом це деле, багато, при, при 200, том, что заработные платы не будут расти, скажем Все так, но это, скажем так, первое полугодие, что мы будем иметь ко второму полугодию, когда будет новый урожай, скажем так, когда будет собрано, скажем так, снова зерно, предсказать тяжело, поскольку там могут быть отразиться, скажем так, вся та инфляция, которая накопилась, то есть рост, скажем mm -hmm. так, на бензин и так далее. Возможно, это придет к двукратному росту зерна. То есть, Що це Як на вашу думку, чому влада е, ну, фактично е, відмахнулася від тих подій, що відбувалися от в ті самі три дні? Е, хоча насправді, якщо б да, прем'єр-міністр або е, хтось з міністрів да, або президент вийшли зі зверненням до е, населення, це, б, скоріш за все, е, щось але змінило. Понимаете, проблема в том, что э, сейчас такое количество вызов, такое количество проблем, что реально не знают, на что реагировать. То есть, э, и э, доходит до того, что практически уже ни на что не реагируют. Что бы ни происходило, это считается уже нормальным. Поэтому очер... наступил очередной там, э, пиковый, э, скажем так, ажиотаж по продуктам питания. На это я думаю, что э, никто не обратил бы внимания, если бы это не было по всей Украине в таких масштабах. Mm -hmm. э, обратили это, только тогда, когда это уже закончилось. Сейчас, например, антимонопольный комитет хочет проверить, скажем так, торговые сети поставщиков, кто, скажем так, кто все-таки это вызвал. На самом деле это была абсолютно нормальная реакция, когда Национальный банк девальвирует гривну, никто не понимает, что происходит. Даже невозможно было по бы никакой курс доллара существовать в конкретный день. Он 25, 30 или 40. То есть курсы были абсолютно, скажем так, сумасшедшие. Поэтому, естественно, в условиях абсолютно непонимания, что происходит дальше, дальше люди начали регулировать так, как они понимали. В этих условиях мог бы, конечно, в, например, какой-то из, э, скажем так, который имеет э, запасы продуктов, хотя бы заявить о том, что у нас есть такие-такие-то товары, так. мы их готовы продать. Амадьяна, им... Е. Так, не, не след паниковать, этого сделано. Этого не было, поскольку государственные чиновники вообще не привыкли каким-то образом влиять на рынок, они не привыкли, что от них что-то зависит. А то, есть, то, есть, они, то есть они они привыкли, что от них зависит что-то в конкретно и в кабинете, но они не привыкли, что так. от них что-то зависит в стране. Поэтому они вот точно так же реагируют, то есть они просто никаким образом не обратили на это внимание. Вот когда все закончится, вот тогда они начали искать виноватых. Но я думаю, что они не найдут, потому что так тут, Кому? а потому что на самом ну, деле. Ну, земля... ну ведь ну, а, Нет, но ну, не ну, можно. Традиция. А, на самом деле Здесь я не думаю, то есть для того, чтобы, например, провести подобное расследование, оно длится несколько лет. Вот uh -huh. нам будет интересно, что в 2018 году, Здесь. почему в 2015 году в феврале месяце произошел продуктовый ажиотаж. Нет? Безусловно. Что далее? Насколько я так разумею, это только начало. Mm, І да, від, мастопілі... від зростання чи падіння гривні буде багато що залежати. А, наскільки я так розумію, у вас є своя версія, своя теорія тих подій, які наближаються. Но есть всего лишь прогноз, который можно, скажем так, посмотреть, что происходит сейчас и посмотреть, что будет завтра. На самом деле, любые продукты питания, в том числе украинские, это, скажем так, замкнутый цикл производства. Тут, тут не бывает такое, что вот сегодня взял и появился сахар и прямо в супермаркете. Для того, чтобы появился сахар, его необходимо произвести, необходимо потратить деньги. В, в любой украинской продукции очень много импортной составляющей. В разные продукции, даже а продукты, даже в продукты. крапка. Чи в Украине. Немає товарів, які про які виробляються, только тут, Независимо от э, постачания с інших рынков э, э, чи дальнего чи ближнего закордона. Ну, я думаю, что такая э, может быть только две страны в мире есть, которые имеют полностью замкнутый цикл Китай и Соединенные Штаты Америки. Все другие страны так или иначе часть продукции импортируют. Э, скажем так, поскольку. Это складовимая. Обязательно. Так. То есть, и это, склад, это составляет не меньше 20-30% в самом украинском э, товаре. Поэтому для того, чтобы получить украинский товар, необходимо. Необходимо импортировать в том числе вот это вот сырье, из которого потом будет производиться украинский товар. Но уже в ноябре месяце в Украине невозможно, с ноября месяца 2014 года невозможно купить валюту для импорта в том числе сырья. А, то есть… А, ну, то, то на увазе не, не те 100-200 долларов, которые люди берут в обменниках? Конечно. А имеется на увазе а, про какие суммы? Если 100-200 долларов мы еще можем где-то купить в обменнике, то вот импортер, для того, чтобы завести сюда не только готовые товары, например, от которых можно отказаться, те же самые маслины, оливки и что-то еще, от этого можно отказаться либо завозить меньше. Но мы говорим про критический импорт, то, что влияет на производство в Украине. Так вот, здесь невозможно это сырье, зачастую составляющее, уже с ноября месяца. Соответственно, многие э, перестали заказывать товар за рубежом. Но, но, скажем так, с января вот то, что распродается на складах, оно заканчивается. Что будет дальше? Э, можно себе представить, что э, не раньше, чем через 3-4 месяца этот товар может поступить в Украину. Э, все перестали сюда импортировать, потому что мало того, что сталкиваешься с проблемой э, покупки валюты, ее купить вообще невозможно. На сегодняшний день импортеры вообще перестановили свою работу, потому что уже третий месяц э, ужесточают. Э, Национальный банк скажімо так, требования покупки валюты. Кроме uh -huh. того, если ты даже что-то по старым контрактам завозил, на таможенное оформление цены ввели такие, что так, ну, в 13-12 годах такого не было на таможен, то, что происходило uh -huh. в конце прошлого года и сейчас происходит на ну, існує якась таможенке. відбувається? Возможно... Так, так, це здається, що те, що ви розповідаєте, це якась ну, диверсія чи. Ні, ну можна, звісно, різні конспірологічні версії, версії строїти. Фактично, скажімо так, йде перерозподілення ринку. В чию пользу з чиєю допомогою сказати невозможно. Як, як буде проходити цей розподіл? Ну, що мається на увазі? Уже... Тобто ну, знову ж а, от, ті економічні схеми, які зараз а, використовуються в Україні. Они на самом деле некоторые изменились, некоторые модернизировались, но они фактически как были, так и не остались. Просто, скажем так, нередко на них пришли новые люди. Ну, тобто є є торговельна мережа, так. так? Так. А, що що потрібно зробити сьогодні для того, щоб завтра її забрати за бесією? Для того, для этого на, нужно. Найпростейший вариант. Самый простой вариант сегодня не, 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 не поставляет товар в так. эту торговую сеть. Потому что торговая сеть зарабатывает исключительно только на объеме. На, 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 на самом деле, скажем так, в Украине нет монополии торговых сетей. И в принципе Украина, наоборот, с точки зрения монопольного законодательства, является одним из самых, наверное, свободных рынков в Европе. Угу. Но, но это не означает, что на самом деле на, на нем все так хорошо, как можно было предположить. На самом деле рынок очень, очень сконцентрирован, поэтому на самом деле деле, бизнес торговых сетей, он тоже не очень выгоден. Он, скажем так, торговые сети зарабатывают для себя исключительно только на очень длинных отсрочках. Потому что когда отсрочка за товар составляет 3-4 месяца, то вы можете представить, если тот товар, который вы поставили сегодня, деньги за него угу. поставщик, это малый средний бизнес, получит через 4, через 4 месяца. По какому курсу он получит? Это в лучшем случае, если он получит. Многие сети и через 3 месяца не платят, и, соответственно, с ними приходится судиться, это полгода. Поэтому, так. скажем так, поставщики, это малый средний бизнес украинский. Он начал умирать уже в прошлом году. На сегодняшний день мы пришли к тому, что э, компаний-поставщиков э, стало очень мало. То есть в, по некоторым э, скажем так, э, группам это 2-3 компании остались в Украине, которые могут поставлять. Там, где раньше э, угу. конкуренция была сумасшедшая, казалось бы, бери любого и он тебе будет завозить. Сейчас такого нет. И вот это уже приводит к тому, что у торговых сетей начинается проблема. Нет товара, нет отсрочки. Соответственно, торговые сети понемножку начинают умирать. видносность из России... Наскільки велику роль зіграли? Практично загострення практично не зіграли, тому що російська продукція на українських полках була 5-7%. Насправді, це була не велика, і на сьогоднішній день он... але ж нам постійно кажуть, що головна проблема України це події, які відбуваються зараз на сході. Ну, я... Нет, нет. С точки зрения торговли это совершенно не так, поскольку угу. основные проблемы это все-таки это все-таки все ну, пос, последние 4 месяца это валютное колебание, вернее непредсказуемость валютного курса, невозможность прогнозировать каким-то образом бизнес, невозможность купить валюту, в том числе для того же самого украинского производства. Потому что мы, мы считаем, что в нынешних условиях украинский производитель вдруг начнет нас заваливать хорошим дешевым товаром. Потому что как бы нет импортного Соответственно будет украинский Но откуда может появиться украинский товар Ведь для того чтобы вложить деньги в новое производство Необходимо эти деньги иметь Необходимо построить что-то новое Поэтому это достаточно длительное время И потом нужно еще Его этот товар продать Поэтому у нас на сегодняшний день денег Нет ни денег ни времени для того чтобы что-то новое строить Поэтому мы... Какая подальше доля витчизняного виробника? Все-таки на продуктах питания, если мы говорим о недорогих продуктах питания, макароны, крупы, сахар и так далее, масло, этот товар будет, он никуда не исчезнет, вопрос цены, он будет понемногу mm -hmm. дорожать. И здесь украинские производители будут только наращивать, скажем так, свое присутствие и так далее, будут давать новые рабочие места. Что касается товаров, скажем так, продуктов питания более дорогих, то здесь судьба не такая хорошая, поскольку у 80-х, 80, так колбаса будет. Ну, ну, в принципе, да. Мы, мы вернемся где-то в середину 90-х, конец 90-х годов, как, как, когда на самом деле эти производители есть, но, скажем так, круг людей, которые могут ее купить, весьма небольшой. А если мы говорим вообще про товары промышленные, то здесь все очень печально. И сейчас их доля составляет порядка 30% на украинском угу. рынке. И за ближайшие 2-3 года возможно сократиться до каких-то 10-15%. Что будет, яка доля у рынка? Чи е дійсно вони, скоріш за все, прийдуть на зміну супермаркетам? А, тобто ми знову про повернення до 90-х. Мы на самом деле уже приходим к тому, что товар на рынках можно купить нередко дешевле. Я скажем сам с этим сталкивался. Я действительно увидел, что на рынках сейчас товар иногда можно купить на 20-30% на и даже на 50% угу. дешевле, чем в торговых сетях. И причина этого а, зрозумела? Причина понятна, потому что кто-то не переоценивал продукцию, кто-то наоборот получает продукцию и может ее быстро переоценить, на то, что не могут, не могут делать торговые сети. Рынки а, с, начнут сейчас расцветать на какое-то время, там, на год, на два. Потом, естественно, торговая сеть угу. отыграет свое, но то, что, скажем так, мы увидим через несколько лет перераспределение рынка рынке торговли, в том числе в пользу крупных иностранных торговых сетей, в этом даже не стоит сомневаться. Сдавалось бы, да, так вот, я так вот слухаю, ну, на решение, да, Нацбанку. Мало б змінити цю ситуацію на краще або на гірше, от як ви вважаєте, що мав робити Національний банк України в особі пані Гонтарєва для того, щоб от всього цього не було? Чи можливо було щось хоча б зробити? Ну прежде всего не грати на курси, на грали все то время. Патому Яким Економічники... Яким чином? Ну, очень просто. Оскільки, ну, так, есть черный рынок, так, есть а, рынок официальный, и вони, насколько они казали, они попробовали а, поревнять их, или а, найти какой-то компромисс. Ну, насколько мне известно, это не совсем так. Экономических, так. то есть, рыночных предпосылок для того, чтобы, скажем так, такая, такая ситуация ее не было, были определенные предпринятые административные меры для того, чтобы рынок сузить, и, соответственно, на этом рынке можно было весьма хорошо играть для определенного угу. количества Потому что на сегодняшний день, как вы видите, ни одна сфера в Украине, которая раньше давала хорошие деньги, металлургия, химия и так далее, не работают. Uh -huh. Сейчас в основном деньги зарабатываются на продуктах питания и сельском хозяйстве. Поэтому, естественно, сейчас в результате всех этих перераспределений, в том числе с курсовыми разницами, скажем так, бизнес будет переделен так, ну, так как он скажем так, не, не делился с начала 90-х годов. То есть, то есть фактически, uh -huh. он обновится процентов на 8. 90. Поэтому, может быть, это и является основанием для валютных колебаний. І можливо це і є перша причина. Все останнє питання: а що з лікарськими з бізнесом з лікарським бізнесом, так з аптечними мережами та іншими, які до них до них відносяться? Що з ними буде, і чи можливо, взагалі зникнення лікарських засобів в Україні? Ситуація з фармацевтикою така ж, як і з звичайними супермаркетами на сам ділі поставщики лікарств не можуть закупити необхідні лікарства. Нужно понимать, что там цикл производства еще гораздо дольше, чем и заказов гораздо дольше, чем с продуктами питания. Поэтому, скажем так, это значительно больше поперек. Да, естественно, эти звенья оборвались уже, скажем так, по поставкам в конце прошлого года. Поэтому, и поэтому можно предполагать, что через некоторое время мы ощутим дефицит каких-то лекарств, которые, скажем так, к которым мы уже привыкли. И это угу. неизбежно. Уряд Майя сегодня принято какое-то решение? А, може, то, я сподіваюся, що все-таки отримать. Получить... Ну є, є сподівання, що, тому що останнім часом от в цій студії ми обговорюємо тему можливості соціальних бунтів в країні. А, на І деле... наскільки я так розумію, необхідно, ну. принимать какие-то решения, какие-то На самом деле, скажем так, если мы говорим про правительство, правительство не может оказать никакого влияния на Национальный банк. Национальный банк фактически сделал заложником сейчас правительство, потому что для наш годовой бюджет не мог быть спланирован без курса доллара и курса евро. Национальный банк не делал никаких прогнозов, соответственно, что не дает вообще возможности каким-то образом спланировать бюджет этого года. Поэтому здесь я думаю, что, скажем так, пример я То есть фактически от влады уже ничего не зависит? Зависит, но я думаю, что мы можем сейчас еще успеть сесть в эту лодку для того, чтобы в ней плыть. Иначе, в принципе, ее начнет затапливать, потому что на сегодняшний день ситуация, в том числе с украинским производством, очень печальная. И, скажем так, если мы говорим про, про какое-то ВВП падение всего лишь на 5,5%, то еще нужно добиться того, чтобы это падение было всего лишь на 5,5%, а не больше. Все на цьому ставимо три крапки. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, це була програма Наголос. І сьогодні в нашій студії був, був Олексій Дорошенко, голова Української асоціації постачальників тогівельних мереж. На все добре і сподіваюсь, ці 20 хвилин провели з нами недарма.